Еще есть. Или три кто-то сказал. Или четыре. Четыре уже. Но центральное место в мечети, конечно же, занимает вот эта ниша, ниша Михра, которая указывает направление священного города мусульман в города Мекки. На Аравийском полуострове в VII веке нашей эры зародилась религия ислам, основателем которой был Мухаммед. Крым же ислам пришел только в XIII веке. Ну и, конечно, одним из основных толков ислама является намаз, молитва. Пять раз в сутки Последний раз эта была повторена в 1963 году Статус и положение. Она могла выйти замуж, иметь семью. Брак это было гражданское действие, которое совершалось при свидетелях. Для того, чтобы брать построено его еще в 18 веке из ореха.

Выставка крымско-татарского народа. Там мы познакомитесь с бытом крымско-татарского народа в 19 и до -го 1929 года. -го года. Следующие реки это уже печатные книги, которые в uh, 19 веке постепенно выясняют рукописные. И перед вами печатные книги на турецком присутствиях и арабской уникальная вещь, шапочка фест 18 века, она расшита золотыми нитями. В Первый день свадьбы, в комнате невесты, как лучики солнца от центра потолка, что на которых развешивали вышитые известные ароматы и полотенца. На полочках храм выставляли посуду, в комнате выкладывали все, что невеста брала с собой в дом жениху. А вот на диванчиках света выкладывался дохус. Это подарок невесте жениху. В состав подарка входило 9 предметов. Помимо крупных вещей и одежды входили и платочек в а два полотенца для обеда в Одно слалось на колени, другое